Да, преподаватели. Ну, побежали, как говорится, там у Александра Михайловича была вот... Подождите, я бы фамилию. Она потом преподавала здесь, в университете. Мы ее спросили, а как он смотрит на то, что пообщаться? Может Мужик нормальный. Ну, что вы, студенты сбросились, пошли, купили две бутылки водки. На больше нас не хотела денег. У нас было по 2.87. Ну да, садка какой-то, это было. И ну, пришли на экзамен, как говорится. Все зашли. А его не было еще, и, наконец он приходит так и а, <laughs> приходит э, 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 Александр Михайлович. <laughs> ну что, печально ну, занятый там как раз свои во чем установки там что-то делал, это, это такой занятый очень человек. Мы ему говорим, вы знаете Александр Михайлович, вот нельзя ли совместить, потому что вы знаете вы заняты, вот с Иваном Анатольевичем занятия. А что, идет та да, по графику на соседней комнате. Ну, по рукам. Ну, Я не возражаю. Ну, побежали наши, пригласили, сказали, что идите туда. Сами вместе. Короче, после этого вы сказали, что это последние экзамены, которые мы вам сдаем. И так надо с, с вами тепло расстаться. Короче, что даже эти преподаватели не отказали нам, потому что мы боялись, что, знаете, в этом случае обязательно погонят. Павел Николаевич, традицию заложите. <связавшись> <связавшись> ну, короче, я вспомнил этот случай с точки зрения того, что... Марат, <связавшись> Я, деле, очень мягким человеком. На самом деле, мягкий, мягкий человек. Конечно, так, э, я понимаю, что в жизни он своей никого не обидит. Вот мне кажется, вот ситуация такая, что он все, что сваливалось, переносил через себя. Ну что, и судя по всему, Память памяти Георгия Анатольевича, конечно, будет долго и долго сохраняться в наших сердцах. Спасибо. Спасибо.